राधे राधे बोल, वृंदावन में डोल, फिर से राधे राधे बोल, राधे राधे बोल, राधे राधे बोल, वृंदावन में डोल, फिर से राधे राधे बोल, राधे राधे बोल, राधे राधे बोल, वृंदावन
Читание Божие, Матачарче, Прибрание Качарче Варче,
Vedanta Swami Shishimad Bhakti Vallabha Tirtha Goswami Maharaj ki Jai. Jai Vedanta Swami Srimad Bhakti Vichar Vishnu Maharaj ki Jai. Vedanta Swami Srimad Bhakti Shobhan Shanta Maharaj ki Jai. Jai Shri Bhashikanta Brahmacharya Prabhu ki Jai. Bhakta Vaishnava Vrinda ki Jai. Ram Sankirtan ki Jai. Gaura Premanandi Hari. साक्षाद हरितेन समस्त शास्त्रै वृत्तस्तथा भवतयेव साधुभिः किन्तु प्रभुर्जा प्रियये वंदे गुरुश्री चरणारविंद वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो शङ्कर्षणकारणतयशायि गर्भोदशायि च पयभिषायि शेषश्च जशांश सन्निधानन्दकरां शरणं नमस्ते। नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदाय कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिशे तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते नमामि। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिका राधा वन्दे नंद ब्रजस्त्रीणां पादरेणुमभीक्ष्य यासां हरिपतये पुनाति भुवनत्रयं भक्ताभिः अपराधलक्ष्य क्षिप्ताश्च कामादि तरङ्गवन् कृपामयी त्वां शरणं प्रपन्न वृन्दे चरणारविन्द
Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasa Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare Hare Ram Hare Ram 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 At first I pay my innumerable prostrated Я приношу свои бесчисленные полные поклоны to the lotus feet of my most лотосным стопам revered, моего поклоняемого Гурудева, the absolute counterpart, абсолютного противоцелого, Supreme Lord, Всевышнего Господа Шри Кришны, and His grace incarnate. пришествию самой Его милости. I pray for His causeless mercy. Я молюсь о Его беспричинной милости. Give me strength Пусть Он дарует мне силы to sing the glory of Supreme Lord Всевышнего Господа Шри Кришны and His personal и Его associates вечным спутников to purify ради my mind очищения своего сердца and to get и обретения unpointed, безраздельной, exclusive беспримесной преданности to Supreme Lord Всевышнему Господу Shri Шри Кришне. I pay my innumerable Я приношу свои бесчисленные полные obeisance поклоны to the lotus feet лотосным стопам of my most revered Shiksha Guru. моих всепоклоняемых Шикша Гуру. Pray for His causeless И молюсь mercy об их беспричинной милости, to give me capability чтобы они наделили меня to sing способностью the glories of воспевать славу Всевышнего Господа Шри Кришны and His entourage, и Его окружения to purify ради my mind очищения своего сердца and to get и обретения exclusive devotion безраздельной преданности to Supreme Lord. Всевышнему Господу Шри Кришне. I pay my due Я приношу respect свое должное to почтение all всем who are present here присутствующим здесь для того, чтобы слушать Харикатху. Amongst the listeners, audience, Среди слушателей, составляющих сегодняшнюю аудиторию, большинство householders, домохозяев, люди семьи, in every place where you happen to go, куда бы мы ни приезжали, the household devotees, преданные домохозяева, they used to express their regret to us. жалуются нам, In постоянно spite жалуются of our desire на то, что несмотря на наше желание to come to your temple приходить в ваши храмы, to hear Harikatha, чтобы слушать Харикатху, we have got no time to come. у нас нет времени, чтобы, на то, чтобы We have got посещать many храмы. worries, У нас many столько works, проблем, столько забот, столько дел. we have renounced household life. Вот вы оставили семейную жизнь. We have got no other worries, И вам больше не о чем no other works заботиться, to do больше не о чем беспокоиться, никаких других занятий у вас нет. except Hari Bhajan. Кроме Хари-бхаджана. So you can have your time
У вас предостаточно времени, to hear Harikatha. чтобы слушать Харикатху. But in spite of our intent there, Мы же, хотя и come хотим to этого, God, to Harikatha. всем своим сердцем приходить в мат, слушать We have Харикатху. got no time. Времени у нас In all places, in the household, повсюду, they повсеместно. used to say like Это this. домохозяева повторяют такие слова. My humble submission to them is, Я хочу обратиться к ним с одной you смиренной are просьбой, very busy. с одним с скромным вопросом. Хорошо, вы очень заняты. I admit. Я согласен. But in spite of that, Но несмотря на это, whether you make time, find time находите ли вы время, свободную минуту, to eat food, чтобы есть, употреблять пищу, morning breakfast, утром позавтракать, then lunch, luncheon, what you say, днем пообедать, then dinner, вечером поужинать, and then supper. а точнее пополничать, а потом еще и поужинать. Whether you find time Находите ли вы время на to это? eat food, Находите ли вы время на еду 4 раза в день или 5 раз в день? how? Откуда вы его находите? Because this is the mother of invention. Необходимость мать изобретения. You have got the knowledge, I require it. Вы понимаете, что это мне нужно, Keep my body fit. чтобы тело просто было в состоянии You двигаться. spare time, you find time to take it. И вы находите, выделяете время для того, чтобы You есть. are in your office, Вы находитесь в своем at the офисе, time of your на работе, luncheon, наступает обед, я обеден не держу. you spare half an hour. И где-то по меньшей Dinner полчаса 1 hour. вы тратите на О. завтрак, час вы тратите на обед. Откуда берется это? You do not find time to come to the temple. У вас нет времени, чтобы приходить в храм. How you find time to take food? Откуда вы находите время, чтобы есть? Because you know the requirement of Причина в it. том, что вы знаете, что это нужно Yes, моему I телу. have to take food. Есть, Otherwise my как же body is не not есть. complete. Иначе I cannot work. как же я буду работать? Тело будет не в состоянии ничего делать. You are conscious of the need of the body, Вы сознаете нужду своего this тела, gross body. этого грубого материального But you are тела. not conscious Но не of the сознаете need of the нужды real person, своего real подлинного self. я, своей личности, своей индивидуальности. That self is dreaming Это я or in спит, the dormant state. пребывает в спячке во сне. So you say, I've got no И time. поэтому вы говорите, времени нет. День, But you время find почти. time. Но время-то вы находите You're in your busy work. в своем Take food. интенсивном расписании для того, чтобы поесть. You spare time for that. Вы тратите на это Stopping время. other work. Вы останавливаете все остальные When you дела. are conscious of the need of Когда your вы real будете self, создавать потребности своего подлинного «я», then at that time you will find тогда time. вы будете находить время. That real self is now sleepy. Этот настоящее «я» сейчас спит. So you have no desire Поэтому to spend time for the желание requirement. тратить время на то, что нужно атме, у нас нет. Necessity is the mother of invention. Необходимость мать изобретения. When your real self will be awakened, Когда пробудется ваше истинное «я», then you will search for the food вы of будете Atma. искать пищу, искать Atma то, requires чем Atma питается атма. Атме нужна атма. for its maintenance and Для того, sustenance. чтобы атму поддерживать, чтобы атму питать, Here, Harikatha. нужна атма. Необходимо слушать Харикатху, Hear about the glories of слушать Paramatma. о славе Парам Атмы. Then you will find time. И вы будете находить время. Even
I saw in Calcutta. Я видел в Калькутте That time даже такой пример. there were some underground work on metro rails. В то время происходили It подземные was работы. very difficult Строилось метро, to come from a distant place to our town. и из отдаленных частей города приехать в наш парк было очень сложно. All the roads, the Дороги были перерыты, broken. Very разбиты carefully. или перекрыты. Необходимо было двигаться очень аккуратно. And sometimes the load shedding of light. Иногда will not выключался find it. свет. Это точно то, что вам здесь в Москве неизвестно. Отключалось электричество. One day very inclement weather И однажды погода была очень Nobody- ненастной. was coming out of his house. Никто даже из дома своего не выходил. One woman И devotee, одна she преданная came to our Calcutta приехала в наш Калькутский мат, to hear Harikatha. чтобы слушать Харикатху. We told, how И is сказали ей, to go back? как же вернетесь обратно? Go back how? Как вы поедете обратно? Why you have come? Почему вы Nobody едете? is going out of the house. Никто и носа не высовывает из дома. To bad weather. Такая вот отвратительная погода. Then she said, Она ответила, I could not remain in the house. я не могла оставаться дома. All the house members, they Потому were что speaking все члены something моей семьи, они говорят о чем-то, of the worldly matters. что относится к They мирским see делам, all к these мирским things. предметам. I felt suffocation, I shall die, I shall Я die. чувствую, что задыхаюсь. No Harikatha, Мне не nothing. хватает воздуха, я чувствую, что я умру, там нет I could Харикатхи. not remain. Я не могу оставаться в этом месте. All trash I had been Все taught. это пустое, бесполезное, праздное разговоры. Я устал и измучен этим разговором. We appreciate it. Even in this irony, Глубоко devotee оценили who feels чувство этой преданности. suffocation, Сейчас даже сейчас по not hearing век есть преданные, которые вздыхаются, не слышат. your Atma is awake. Ваша атма бдит. For that, you are very much anxious to hear it. Поэтому вы не можете не слышать это. Because you require food for us. Потому что для атмы нужна пища. Атма пробудилась. When our real self will be awakened, Когда пробудется наша then we shall find истинная я, time. мы We будем go находить to a время, great distant мы place. пройдем огромное Я расстояние, здесь преодолеем огромное расстояние, чтобы общаться с Я нами, это- слушать Харикатху. Because Слушать I нас, need потому что this мне is это нужно. another invention. Мне это нужно, и необходимо снимать это время. Then we shall find time. Когда мы это время найдем. Automatically we shall go. Да, мы не сможем оставаться на месте. Мы не сможем Find быть в in the стороне. board the regular listeners. Маршал такой, что есть Fixed time, регулярные they can посетители, remain in the слушатели. house. If they remain in the Наступает house, время, и в это время они уже не могут оставаться дома. Если они, как что They're какие-то обстоятельства mentally задерживают их дома в это время, когда надо идти слушать Харикатху, то они не находят себе места. because they lost one day. Потому что день потерян. День без Харикатхи потерянный день. Now, you see, we heard from our Gurudev, Мы слышали most revered Gurudev, нашего всевохранимого Гурудева, его божественной милости, Адвайта Махадева, Мадхава Госвами Махараджа, he gave one instance. приводил пример. During the Second World War, Во время Второй мировой войны Hitler was the dictator of Germany, Гитлер был диктатором Германии. and General Goering Генерал was his Геринг right-hand man. был его правой рукой. General Goering, Генерал Геринг. he gave one statement, we saw it in the newspaper. Геринг, он сделал одно заявление, How и мы читали об этом в Candidates
как in his army. он набирал служащих в свою армию. In the paper, we saw. В газете мы читали это. When candidates came, the candidates come Когда to приходят, be recruited in the army, кандидаты, желающие вступить на военную службу, Герин сказал, что иногда four classification of я разделяю их на 4 категории, four groups. на 4 группы. One group is clever, Одна категория – это умный, second деятельный. group clever and lazy. Вторая – это умные и ленивые. Third group Третья stupid – and это lazy. тупые и ленивые. Fourth И group четвертое – это stupid тупые and и industrious. деятельные. Generally, I take candidates Как правило, from я the clever набираю and industrious. военнослужащих из умных и деятельных. But Но I make commander-in-chief commander главнокомандующим или clever военачальником and lazy, я but clever and industrious. делаю умного и ленивого, а не умного и деятельного. Then there was a question. Да, ему задали вопрос. This person has got one qualification, У этого человека только одно достоинство. То, что он умный. but he is not industrious. Но он не деятельный. One quality less. У него не хватает этого You have достоинства. given him the highest position. А How? вы поставили его на высочайший пост. You Почему? want to know it. Вы хотели бы услышать When you ваше say- объяснение. Тогда Геринг отвечал. I make clever and lazy Я делаю highest position умного и commander, ленивого, commander-in-chief like that. военачальником, главнокомандующим и так далее, Because потому что if I keep the highest position, если я поставлю clever and высочайший пост industrious, умного и деятельного, he cannot remain то тот не сможет, without working in it. не сможет не заниматься какой-то деятельностью, He will какой-то. start fighting. Он начнет войну. It is not good for the country Но to start fighting. для страны это нехорошо. Under certain circumstances, when there is no other way, В каких-то определенных обстоятельствах, когда другого выхода нет, тогда мы должны clever and lazy, he is intelligent, he knows the interest of the country. Но умный And he и will not ленивый, easily он start разумный, и он with his знает интересы страны, и он иначе не будет So I make clever and lazy leader, commander. Чтобы он ленив, ему неохота. Поэтому я делаю его командующим умного и ленивого, а не умного и деятельного. I try to accommodate stupid and lazy, Также я стараюсь найти место тупым и solve the ленивым, employment problem. чтобы решить But проблему I am безработицы. far off from stupid and industrious. Но тупые и деятельные нет спасибо. Then there is another question. Но возник другой вопрос. This man has got one У этого человека qualification, есть, по крайней industrious. мере, одно достоинство, что он деятельный, That хотя man и глупый. stupid А тот and тупой lazy. и ленивый. Why you accommodate? Почему же вы даете ему место? Генерал Генерал He is stupid. Он тупой, He will do always reverse. и он все будет делать наоборот. But he is lazy, he will do Но он less ленивый, и harm. он не будет особо стараться, You do поэтому some harm не less. принесет какого-то вреда. Какой-то вред принесет, Or но не так we can много. somehow manage, Мы так или иначе But можем if I с этим please- справиться. accommodate Но если же я stupid and ему industrious. на They will службу always тупых и be деятельных, reverse. они будут постоянно And we have заняты to spend тем, so что much будут energy. делать наоборот, нам I придется am тратить 1,000 miles off from that. так много сил на то, чтобы все это исправить, поэтому И я здесь держусь от них на тысячу, на Now we расстоянии belong to тысячи. which group? А мы принадлежим к какой категории? We belong to which group? К какой категории принадлежим мы? Stupid and Тупых industrious. и деятельных We belong to which group? I. своего дела. belong Я to which group? говорю о себе. Always busy, always busy. What? Постоянно заняты, а занят чем? Very industrious, very busy. Я постоянно в делах запутан. Without knowing his own real shape and Не motive. понимаю свое истинное я, свои собственные интересы. Most of the persons belong to the stupid and industrious. Большинство принадлежит к категории тупых и
General Goering is saying, многодеятельны. I am 1,000 miles off from them. А Геринг сказал, я держусь от них на расстоянии 1000. So, we have to hear about Ambarish Maharaj. Должны слушать о Амбарише Махарадже. Ambarish Maharaj, the autocrat of the Ambarish whole Maharaj. world. Единовластный правитель всего мира. Autocrat, Единовластный монарх, emperor, самодержавец, not император, president а не by the президент, votes of this выбранный голосованием. of the voters. Nobody made him. Никто не выбирал его. He's the owner, he was the owner of the whole world. Он был единовластным владыкой 7 islands, мира, состоящего из 7 островов, то есть 7 континентов. how he could get time Откуда он мог найти время, to worship Supreme чтобы Lord? поклоняться Всевышнему Господу? Having so much responsibility, На нем лежала такая ответственность. even a prime minister Даже премьер-министр какой-то отдельно взятой could страны not sleep in the night, cannot не sleep может in the night, спать по ночам, but thinking about it. постоянно думая о государственных делах. And being the emperor of the whole Он же, будучи whole world, единовластным императором всего мира, всей how земли, he could get time откуда он находил время поклоняться Всевышнему Господу? because his Atma, real Потому self, что он having Атма, его истинное Я, пробудился, conscious of the requirements, бодрствовал, он сознавал потребности in себя, spite of his Атмы, whole responsibility. несмотря на все эти His огромные обязанности, на всю Gets эту what ответственность, time, he spared у time, него было время, находил время most time for the worship. и использовал большую часть своего времени на поклонение Шри Хари. In short, in 9 cantos, you will find Вкратце, в 9-й песне about the biography. мы находим жизнеописание Амбариша Махараджа. I shall have to take some more time. Then we'll wait. Мне придется продолжить эту тему завтра. Сегодня мы приехали поздно. I have 10 minutes. So, I will take another place. Мы были в другом месте для того, чтобы принять там просад. There we took rather after 5 p.m. Мы приняли просад после 5 часов. There were so many persons. Было They also heard очень something in this Там way. было много преданных, они также That was слышали, как the время late. пролетело, поэтому мы опоздались. Now we have not started. Так я пока еще ничего не начал. Sukadeva Goswami was speaking to Parikshit Maharaj. Шакадев Госвами обращается Наш к пишет Brahma Dhamma Pratiyata Patit. When he started to speak about the начав говорить biography, о жизни, about the life history, pure life history of о святой жизни Ambarish Maharaj, Амбариша Махараджа, he said to Шакадев Parikshit, Госвами сказал Парикшит the Махараджу, curse of a Brahmin следующее проклятие Брахмана can never be repulsed. невозможно предотвратить, невозможно остановить. But the curse of a Brahmin, what is a Brahmin? Брахмана, Dukha причем ordinary- величайшего Брахмана Дурваса Риши, который не то что Брахман, даже был не каким-то заурядным Риши, would выдающимся remain Риши. still in Дурваса existence. Риши до сих пор Can он remain есть. Дурваса Риши without мог жить без for 1,000 years. пищи на протяжении 1000 лет. Can you remain? А у вас получится? Can remain without food for 1,000 Он years. мог не есть на протяжении 1000 лет. And food of 1,000 years he can take in one time. Да, и за один раз, в один день он мог съесть все, что не съел за 1000 лет. Whenever anybody hears about it, they tremble. Кто бы не услышал от вас Риши, его бросал в трепет. Formidable Brahman. Настолько это был выдающийся Right. и
могущественный Брахман, все были испуганы, просто Because of that слыша его Brahman, имя, could not even touch Ambarish Maharaj. он даже прикоснулся к Амбариши Махараджу. Parikshit Maharaj was astonished here. Парикшит Махарадж был поражен, услышав. I am born in Pandav family. Я родился в семье Пандав. Pandavas are very dear to Krishna. Пандавы очень дороги Шри Кришне. When I was in mother's womb in Uttara, Когда я находился в лоне своей mother's матери, name is Uttara, и мать назвали Уттара, then Ashwatthama, тогда Ашватхама her Brahmastra, выпустил Брахмастру. a important design, Очень to destroy all the Pandavas, оружие для того, чтобы уничтожить всех пандавов, including в Parikshit. том числе и Парикшит Махарадж. But Supreme Lord Sri Krishna, Но Всевышний Господь Шри Кришна, covering the womb of mother with this Sudarshan Chakra, покрыл, защитил лона матери своей старшей чакрой, защитил меня, спас меня. so my name is Vishnuratha. Мое имя Вишнурата. I was protected by Vishnu, rescued by Vishnu, Меня защитил Вишну, and спас rescued Вишну. by Vishnu. Я And that my спасен denomination is Vishnuratha. Господом Вишну, Вишну. Vishnu Меня зовут Patrick Вишнурата. То есть тот, кто защитил Вишну. And I saw Vishnu in mother's womb. И я видел Вишну, And after birth, I was searching я искал, where that beautiful form. где этот I was examining. чудесный облик. Pariksha means to examine. Я But испытывал, that my это name означает is испытывать. Parikshit. Поэтому зовут меня Парикш. But now I have been waiting. Но сейчас я After нахожусь 7 в days, ожидании того, by что через snake 7 bite, дней I shall be killed. я буду убит укусом змеи. When he was cursed by Brahmin, Он был проклят Брахманом, a son of Shamik Muni of the name of Sringi, сыном Самик Муни. When Его Parikshit звали Maharaj Шинги. was in the forest. Парикшит Махарадж He был was в very лесу, much thirsty. он был измучен жаждой, He went to the hermitage of that и на пути его Shamik Muni. оказался Shamik Muni was meditating. Самик Муни, который предавался He asked for медитации, water, water. просил воды, дайте мне воды, но никто Gave him water, because не ответил. absorbed Никто не дал ему воды, поскольку Самик Муни был поглощен своей медитацией. Parikshit Maharaj out of anger. И You are in the house, Парикшит Махарадж, you are not giving water to the thirsty. гнева, что ты у себя You дома, are dead. ты не даешь By напиться his he lifted жаждущему. dead serpent. Ты мертв, ты как Dead мертв. serpent, И он поднял И своим луком мертвую put the змею dead serpent in the neck И of that. надел эту мертвую змею You are на dead. шею Муни. Ты мертв. Или ты глух. And left that place. И ушел. When his son Sringi saw this, Когда это увидел его who сын, insulted my father? спросил, кто Whoever оскорбил you его отца? Кто был He ним? was the son of Sringi. Я его сын. Я проклинаю его. On the seventh day, he Через is 7 дней killed by snake он bite. будет убит укусом And змеи. that son was crying. And Shamik Muni, Сын he плакал. now Самик Муни, hearing the crying, услышав плач, he came to his sense вернулся в внешний and saw his внешнее son. сознание и Why? увидел, что с ним плачет. Что случилось? I don't know Я не знаю, who has insulted you. кто оскорбил тебя. Worn this И надел snake, dead snake. мертвую змею на тебе. I cursed him. After 7 days, he'll be killed by snake bite. Убит укусом змеи. Who? I don't know. Кто это был? Then Shamik Muni Самик again Муни, meditated. он снова погрузился в He медитацию. saw
ты увидел Parikshit Maharaj. что Парикшит Махарадж приходил и просил He was disappointed. был очень He being a расстроен. Brahmin, Parikshit Maharaj, or in the Pandava family, Ты правда, Парикшит Махарадж родился из семьи Пандав, religious-minded, righteous очень person. набожный, очень праведный, We are праведный правитель. under his government. Мы We are находимся under the под его, administration. We are peace. под его God started. государстве мы живем, под Вы его видите, управлением, не встречаем никаких беспокойств, а ты, God будучи правым проклятым, had это очень and скверно. sent one rishi to Послал Parikshit Maharaj in order Парикшит Махарадж, чтобы тот сообщил, whether что he can make some means of getting и released советовался, from this. можно ли каким-то образом тому спастись от Rishi had этого Parikshit Maharaj проклятия. returned to his capital. Парикшит He was Махарадж repenting. вернулся Being born in в свою столицу, Pandava, раскаивался, глубоко раскаивался, I родившись в семье disregarded Пандав. a Muni, Я с таким пренебрежением отнесся к Муни. the wrong thing. Я Oh, поступил Supreme очень Lord, плохо, Всевышний Господь. punish me, punish me. Накажи меня, накажи меня. Then that rishi, И тогда туда пришел oh Вишну, Maharaj, под послание Всевышнего. Samik Muni said, Самик Муни послал меня. why? Почему? His son Sringi Его сын Шринги cursed you. проклял тебя. After 7 days you На became то, что через 7 дней ты будешь убит oh, со своим Supreme Lord. Всевышний Господь. You are graceful to Ты me. милостив ко мне. Насколько же ты милостив ко мне? I did a very wrong thing. Я совершил You have given me 7 проступок. times. Ты дал мне 7 дней. Before 7 days I shall not be killed, nobody can kill me. Никто не сможет убить меня, After пока 7 не days I shall пройдет not be 7 killed. дней. Через 7 дней я уже не останусь в этом мире. So you have given me 7 days time. Ты дал мне время, ты дал мне целых Call 7 his son дней. Janmaja. И он послал Take своего this сына Джанамичая. administration with God. Бери при управлении I am страной going себя. to Я ухожу. Subarta, Я ухожу в Хартал. the holy place Святое место, at the bank of the Ganga. I находящееся am going. на берегу Ганги. I shall not return. Я ухожу туда и больше не вернусь. He went there. Пришел And туда, many Rishis, но разбрежи Yeah. Муни they thought собрались там. the person was protected by, Тот, rescued by, кого защитил, кого спас Кришна, and who saw Krishna in the mother's womb. тот, кто видел Кришну еще, находясь That в person is своей cursed. матери, After 7 days, его прокляли, It is через made by 7 дней он Satan. будет убит. something wonderful will happen. С миром должно произойти что-то All the чудесное, Rishi что-то Munis. удивительное. Все Риши Муни собрались Lots of вокруг него. kings and other kings in that place. Then Тысячи. Parikshit Maharaj asked them, I have got only Парикшит 7 Махарадж days. задал им все вопросы, я говорю, 7 дней, мне О, остается 7 всего лишь 7 дней. Please Посвятите, tell me what I скажите мне, how can I что мне делать, как within мне these 7 days? спастись за Some of the эти 7 дней? rishis, Некоторые Риши they say, you are a king, стали говорить, что ты you рад, contribute, donate your ты money. раздавай свои By деньги, совершая giving благотворительность, your money раздав свои to the деньги, Brahmins and others, состояние Брахмана, you will другим receive. достойным людям, ты будешь спасен. Some other rishi, no, Другие time Риши is very говорят, short. нет, времени мало. By giving money, you will not be rescued. Раздавая деньги, он не успеет спастись. You have to perform yajna, sacrifice, Должен провести яд, жертвоприношение, возлияние ги, жертвенное. bring those things. Вот which are список, performed, да, пусть sacrifice. принесут все эти составляющие ингредиенты, и мы проведем жертвоприношение. And third group came, Тогда no, нашли by karma kanda, you can be rescued. Карма не даст нам никакого спасения. You should take this way of worship, of meditation, etc. Должны Nash pranayam, of yogi, стать на такой путь, поклонения, медитации, merging yourself in impersonal formless. который приведет вас к тому, что вы растворитесь Some other бесконечно, yogis, they say, no, бескачественном Боге. for И merging into сказали, Atma, нет, for yogi attendance. So many sannyasis, they are advising different. нет, надо слиться с параматмой, другие сказали, надо носить And политических for сил, father. разные саньяси, йоги, риши, они все
стали наперебой If I предлагать hear ему somebody and различные I don't hear спасения. another, Решит Махарадж озадачен. they will be satisfied. Если я послушаю одних, не послушаю других, те будут недовольны, послушаю Then he submitted другие prayer будут to недовольны. Krishna. Тогда он Oh, начал говорить Lord Кришне, Krishna, Всевышний Господь, I am Кришна, born in Pandava, here. Пан, Please show me близкий, the path. родные, Please show me the path. покажи мне путь, I am покажи мне. puzzled Я в замешательстве, не знаю, что that by his inspiration, Shukadev Goswami, и вдохновленный Парамахамса Vaishnava, Парамахамса Вайшнава, he is Mahayogi, Махайоги, Mahagyan, Махагьяни, Mahabhagavat Vaishnava. Вайшнав Махабхагавата, He said in Holy Scriptures, благословил прикосновение святых стоп это место when Шаббата. all the Rishimuni saw И когда все высшие муни видели Shukadev Goswami 16 years is naked, Госвами 16 лет, all the Rishimuni обнаженного, Всевышнего, стали thousands of stars, тысячи, он сиял, radiant, как bright, тысячи солнц, как будто тысячи солнц зашли одновременно на небосводе, настолько величественные, but могущественные, ordinary величественные. villagers they Но could not обычные understand. сельские жители не могли понять этого. Shukadev Goswami came through the Когда Госвами шел roads to this narrow path of the villages. узкими тропинками, Villagers проселками, thought дорогами, this man is a деревянские mad man. думали, что это какой-то сумасшедший. They threw mud, Они кидали его в грязи, spit, плевали на него. as he was Paramahamsa, you understand. Но, будучи Парамахамсом, They could not не understand. отвечал, они не могли понять. But when Shukadev Goswami said in Holy Scriptures, yeah, all the Muni Rishis they could Благословил understand. Шукартау, прикосновение святых стоп, всему не Рише, они смогли понять. Sadhu can understand a sadhu. Саду может Sadhu понять can understand. саду. Не саду A понять саду. learned person can give respect to a learned person. Тот, кто образован сам, он может Illiterate person has уважает no capacity. образованного человека, Know безграмотного the человека, dignity of a в learned. состоянии понять No capacity. уровни и достоинства образованного Like человека. non-sadhu can understand. Не саду не может понять, кто All такой the саду. sadhu is to learn. Все саду они ставят в почтении. And Parikshit Maharaj said, Парикшит Махарадж сказал, Parishudara Kundu Uttama Sloka Leela Gita Cheta Rajasha Kanda. He was well established in Brahmananda. когда Госвами сказал, It is not easy to get Brahmananda. был, занимал неприемлемое положение в Брамананде, достичь просто достичь Брамананда очень сложно. Столь многие гьяни пытаются и у них I не also выходит. Я attracted утвердился в by Брамананде, the но даже с этого положения sweet pastimes меня of притянули, привлекли к себе сладостные игры Кришны, его образ, его качество, transcendental realness. его божественное царство. I, Shukadev Goswami, Я, Шукадев Госвами, giving you advice я советую to тебе, hear Bhagavat слушай Krishna Бхагават, Katha слушай Кришну for Катху. 7 days. В You are not протяжении 7 doing very дней больше не занимайся ничем, больше тебе не нужно. No Rishi could say anything И against ни it. один муни, ни один лишь не смог возразить на это ни All слова. is time. Всех они молчали. Hey, Parashuram, one of the 10 avatars, beloved, Парашурам, he was there. один из 10 аватаров, также присутствовал Просто не аватар, прям он. Качестве муни, который выпил океан. Настолько могущественным муни он был. Ratri, Pavanrishi, Brigadier, Narad, Krishna. In birthday, his father, Даже все эти перечисленные риши, даже Вьясадев, сам отец Шукадева Госвами присутствовал там. in 9th canto, Не все слушали Парикшит Махарадж. Shukadev Goswami said, Шукадев Госвами сказал, the Ambarish Maharaj being the owner of the что great Парикшит Махарадж, будучи whole единовластным world consisted правителем of всего мира, 7 состоящим islands, из 7 островов, he became such a Vaishnava, Uddha он стал Bhakta, таким Вайшнавом, таким Шудабхактом, That таким the God Махабхавом, что даже of проклятие formidable, powerful, самого Brahmin life. выдающегося, самого могущественного Брахмана, Could not even touch. Кришна не смогло даже прикоснуться к нему. Then Parikshit Когда Maharaj Парикшит Махарадж expressed his desire to Shukadev Goswami. выразил свое желание, что Kindly please милостиво tell
narrates in detail изложил мне подробно the holy life history святую историю жизни Ambarish Амбариша Махараджа. and very eagerly. Я очень хочу это слышать. Then we start. Тогда Ambarisha Mahabhaga Saptadikavati Mahi Abhyanta Sriyam Labda Vyavadi Chatamandu Mere Durlavam Purushan Sarvam Tat Sapta Samskritam Vidva Divanibbanam Tamodishati Yattuma. Then we start. 20 minutes past. 20 minutes. And I said, shortly. I cannot say. Ambarish Maharaj was so fortunate. Амбариш You Махарадж think that person is fortunate удачлив. who has got wealth, Мы думаем, что удачлив тот, у кого есть as богатство. much wealth if anybody И чем person больше so у него get, богатства, чем you больше think денег, that person is so much тем fortunate. больше мы удачливым, тем более удачливым мы его In that считаем. consideration, С этой точки as зрения Ambarish Maharaj Амбариша Махарадж, was the owner of the whole обладатель world, всего мира, единовластный правитель, is most fortunate. самый удачливый. С этой Ambarish точки зрения Mahabhaga, Амбариша Махабхага, great fortunate person. необычайно So удачливый, much fortune and property he has got. Money. столько удачливости, столько владений, столько денег. And he was the autocrat И он был единовластным of the whole world. императором всего мира. In the scriptures, 7 islands, or 7 continents, 7 островов, 7 континентов. that there was some sort of system was there. Otherwise, how he could govern the world? Видимо, была какая-то система управления, иначе как он мог править всем миром. So many emails in the Сейчас system. есть всякие Sometimes системы, электронные почты и так далее. scientific knowledge manifests, and sometimes it's a Иногда проявляется какое-то научное знание, иногда исчезает. At that time there was also some system. Когда, безусловно, была какая-то система коммуникации, система управления всем миром. Being the autocrat, Будучи единовластным правителем всего мира, the whole world. владыкой всего мира, He, Ambarish Maharaj thought, this property of the whole думал, что world вся эта собственность всего мира, которая принадлежит мне, is like a dream. как сон. When you dream a dream, Когда нам снится сон, whatever you see in the dream, все, что мы видим во сне, the act from dream, it is nothing. исчезает, превращается в ничто. Только мы After joining the mott, I also Когда я dreamt a dream. When I was присоединился with к Guru Маху, Maharaj, I was также thinking, однажды I was with Guru Maharaj with other Мне brothers приснилось, and что others. Гуру Махараджа со своими Movie. другими гуру-братьями, со And своими саньясами, we went in some что мы place. едем куда-то, We have в given какое-то место, many rooms нам дали много комнат, for our stay. And I was given one мы room. остановились, мне дали I was комнату, secretary. я был секретарем массы. I had one bag with me. In У that меня some была money is сумка, there вот and эти many деньги documents, и множество важных бумаг, документов, very important documents. очень важных документов, Because I had to work outside work потому что мне надо было as I was secretary. заниматься I kept that контактами, bag ходить, just встречаться с Over властями, the будучи pillow. секретарем. Whereas И я положил эту сумку под подушку, там, где собирался. afterwards I was seeing the other devotees А were потом there я at my смотрел, как обустроились After другие seeing преданные. that, when I came back to the Когда room, я вернулся обратно в комнату, that bag is not there. сумка пропала. I was troubled. Я был очень взволнован. Then I asked our godbrother, Я спросил моего брата Пути, have you seen it? вы не видели сумку? He did not reply. Он даже не ответил. He turned his face. Он повернулся и говорит, что такое? I am in difficulty. Я I'm оказался в такой asking, сложной ситуации, я without спрашиваю, replying, а он he's даже turning his не head back. отворачивается от меня. Many brahmacharis, Он был Я врачом. have you seen it? Подходил к ним. Вы видели это сумку? My bag? Видели мою Very сумку? medical. Да. Они отворачиваются. What is this? Without replying, Никто не отвечает ни слова.
very much dissatisfied. Я был очень раздражен. Then, puzzled Я был and perspired. Я прошиб пот. I've lost so many documents. Потерял столько Money, важных nothing. бумаг. Деньги, ладно, а документы. All of a sudden, I wake up from Неожиданно я проснулся, the dream. очнулся. I was sleeping in the room. Oh, I'm rescued. Я спасен. It's all dream. Все это As long as we see the dream, we do not think of it as dreaming a мы dream. не думаем, что нам что-то снится. When we wake up, now we are seeing all dreams. Мы We are понимаем, laughing, что we are crying, we are laughing, we are waiting at it. с вами все в порядке. Все When это просто сон. we awake from the dream, Нам nothing. пробуждаемся от сна, и сна не остается Like ничего. that. On which my thought, all Там dreams обычно are думают, It's like a вся dream. ее собственность это как сон, It is God. а не стоит ничего. Sarvanta Saprati, Vidyan Yonivanto Vishuddhyatma. And Ambarisha Mahava Sapta Dipavata Vahi, Abhyanta Sriyanga. He has got wealth, undecaying wealth. Его богатство было неистощимо. Autocrat of the whole world, undecaying Он wealth. был владыкой всего мира. Bhivaljatma, Неистощимо. there is no person equal to Неиссякаемое богатство. Нет about getting того, кто был the богатым. prosperity. All kinds of prosperity. Он его But not состояние everything is like this. величайшее во всех отношениях. Он воспринимался просто как сон. And he knew that these properties, Я знал, что это собственность. either during my lifetime this may be destroyed, Либо or I в shall моей leave жизни она this будет property разрушена и исчезнет. separation. Либо я умру и оставлю эту собственность. Nothing will go with me. Оставание этой собственности неизбежно. Ничто During my lifetime I will be deprived. я могу быть лишен. There are many Это в rich течение people. моей жизни. Было In много India. богатых людей в Индии. Very rich, but in their one life they are deprived from all. Каждую жизнь они become теряют all. все свое. Богатство стали нищими, попрошайками. Or I shall die, everything will be. Либо же я умру и все останется. Those who look upon this property Те, кто смотрит на эту as собственность, owner, I am the owner, на свою I am the собственность как enjoyer, обладатель, что я I shall enjoy. обладатель, я буду They наслаждаться will go этим, to hell. не пойду в ад. Tamo Vishuddhyatma. When we shall see this property Когда as objects of our enjoyment, we don't мы see смотрим на that. эту собственность Supreme Lord как is only на enjoyment. объект своего наслаждения, мы забываем о With том, что Всевышний Господь единственный Wrong, наслаждающийся. evil, Когда с этими Мотивы, неистинными они и ложными мотивами мы будем смотреть на то, что нам нужно решить, we go to мы far. пойдем в ад. Being an owner of the whole world, Будучи not обладателем всего мира you are not a constitutional monarch, like и British monarch, конституционным монархом, without any power. как Now, как previously emperor had the power. монарх Now, Великобритании, only не constitutional имеющий никакой power. реальности. Or less. No, Раньше он был not that. там был абсолютный монарх, а сейчас просто бессильный, Because the autocrat was ограниченный enjoyed. монарх. But he said, Единодавцы anybody has got this правитель, sort of но он vision, сказал, что the I am the enjoyer будет and такое видение, master. что я наслаждаюсь, That person я will go хозяин, in harm. он пойдет в ад. But like a person like me, Кто-то Whether нападает на renounced, меня, outwardly renounced house даже отрекшийся and дома и very семьи, от родителей и всего прочего. Now I have become a Внешне, да, сейчас я стал sannyasi. саньяси, сейчас я принял это I have решение. collected some hand from the Я household. собрал пожертвования домохозяев. This is not, does not belong to me. Somebody Я else. же даже вот эту одежду не These are видел, some нет, мне подарили. Who Мешочек everything, подарили. some others Вещи have мне been. подарили. I have not earned it. Все мне The дают, house, дарят, because еще ничего не заработал. somebody has directed. Nothing. Дом, который In нашел, кто-то practical возвел, life, кто-то мне I дал have not known. это место. But when Практически я collected являюсь fund, владельцем. Я I have собрал constructed пожертвования, a mosque. я построил мат, I have got this misconception, I и у am the меня owner of the возникает mosque. такая мысль, такое заблуждение, что я And I start fighting. хозяин этого мата, и начинаю What сражаться is с таким my рыбальством. Is the Основание illusion of Вишнумаря, the Supreme Lord. его безусловная энергия. You are not ashamed. Всевышнего Господа. Не стыдно. You have
not concentrated by your own earned money. Ты You have построил collected не from на some свои other. деньги, And you have got this sort of ego. и у тебя I am the owner. такое самомнение, что What ты of хозяин. Maharaj? Как же Амбариш He Махарадж, is supreme, будучи and he is the supreme master on all. единственным хозяином, обладателем не только дома всего мира, He has got no attachment. не имел ни малейшей привязанности. В состоянии такое помыслить. Only master and Yes, owner sir. is supreme. Хозяин, единственный владыка Всевышнего. When you have the wrong conception, Если, everything you should lose. если мы заблуждаемся по этому поводу, то мы потеряем все. Oh, Ambrish Maharaj. Even we cannot give our attachment of a cottage. А мы не можем даже We got to привязываться give our к attachment какому-то of коттеджу, $1,000 садовому дому, or к $1000, $1,000. мы не можем отказаться How от этих 1000 Ambrish рублей. Maharaj being the owner of Как же the Амбариш whole Махарадж, world, будучи he has обладателем got всего мира, no attachment. не имел привязанности This к своей consistent собственности. Как это можно понять? Об этом ты His life is to be very good. I Его don't know жизнь, whether I should be able to complete it. это очень замечательная жизнь. Я не знаю, смогу ли я до конца рассказать. Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama.